Несколько лет ситуация усугублялась, я искал потихоньку решение, но уже записался к ребятам. Они мне посоветовали, прежде чем к ним ехать, купить фильтра. Я нашел хорошие рекойловские, 4-канальник, 2-канальник насад. Тема была в свисте из динамиков, звук генератора, стартера, тормозов, глушителя, все здесь было. В том числе и САП тоже нельзя было соприкоснуть, потрогать его аккуратно, чтобы пальцы не отшибло. Это на холостых, просто на муте. Теперь ничего нет, тишина. Они вообще ничего не воспроизводят. Магнитола на муте. Ну чё, Гок, вот такая грязища. Вот он сам. Вот так вот выглядит посадочное место. С внутренней стороны вот выглядит контакт здесь. Вот, очистил внутреннюю часть. Снаружи тоже подшайба. Все собрал.